Всем привет, с вами Алла. Я лайком, подпиской. Лайком, подпиской и колокольчиком. Всем привет. Я со своим другом снимаю. Я его потом канал покажу. Здорово. Так, катка начинается напряженно. У меня 27-й левел, у него, блин, 5-й. Мы потом ID... Если я пойму, как в описании поставить... Воу. Какой красивый. Нет, это не ход. Вот сейчас... нет, да блин, хедшот не летит. О, вот это хедшот с прострелом, красиво. Еще хедшот, красиво. 6 хп осталось. Сзади гад отходит. Ладно, у меня сейчас второй уровень будет уже. Ой, сколько хп осталось? Сколько хп? 3. 17. Воу. Грёбаный пестик. Кому не нравится? Вот мне вот этот оружие не нравится. С префайром. Сколько хп? Уверен, что сотка? Я тебя походу оставлю на этом пистолете. Нет, походу. Ой, лучше ему петуха не давать.
ноускоп. Видео, потом увидишь, какой ноускоп хедшот. Надо удобно сесть, если я растащу ее. Ой, сенсоров это вообще неудобно здесь играть. Воу-воу-воу. Мальчик, ты полез. 14 хп. Потому что я тебе в ногу попал. Тебе вообще нормально? Я увидел. О, это пизно. Блин, на хедшот наводился. Блин, сколько тебе раз будет, что пистик? Блин. Все, надо собраться. Ой, перезарядка. Да зачем я эту перезарядку нажал? Да ёпта. Ты чё с префайром ходишь, а? Ёбаный пес. Сколько хп? Минус 38. Ой, 32. 22. Подожди. Сколько у тебя? 78? 32. А. Минус 28. Воу. Воу. Что творит этот мальчик?
Ой, ты. Ой, я косым стал. Я также могу с петуха стрелять. Воу. Два хп осталось. Вот так. Ой. Ой! Опа. Воу. Какой прострел? Где этот Стандофф увидел прострел? Да я третий стану. Сколько хп? Все, ты мне надоел. Есть! Ребята, это капец. Зараза.
просто жесть. Чё, сыграем? Погнали в катку с настоящими людьми за спецназ зайдем. Давай. Так и гонка выражений. Открытый. Сразу ты тыкай в сторону спецназа вот так вот. Давай. Ты зашел за спецназ? У меня 6 человек в команде. У нас 6 человек в команде. На! Ого! А на видео-то я тащу? А на видео я тащу, оказывается, да? Так нормально? Вот таком они будут рашить. Ой, хорош, чувак. Меня чуть с ножа не убили. Я на видео тащу пипец.
Что? Насыпь! Стой, сильно! Кто еще последний? Меня залагало. О, соединение потеряно. Обидно. Ну ладно, ребята, Ставьте лайки, подписывайтесь, поддержите меня лайком. Просто я вот первое видео у меня. Наберите, пожалуйста, 30 лайков, и я выпущу новый видеоролик. Всем пока, удачи. Пока-пока.